Друзья, перед началом этого выпуска хотим вам сообщить, что у нас появился канал в Яндекс.Дзене. Огромная просьба подписаться на этот канал. Первая сотня подписчиков на новом канале будет особенно ценной для нас. Ссылочка в описании и закрепленном комментарии. Чау-чау – одна из древнейших в мире пород. Собака, лизнувшая край ночного неба. Собака-медведь, собака-лев. Какими только эпитетами не награждала представителей этой породы людская фантазия. Появившись в Китае более 2000 лет назад, чау-чау первоначально использовались как сторожевые, охотничьи и даже боевые псы. Сегодня это собака-компаньон, сохранившая в глубине своей загадочной души все лучшие черты своих далеких предков. В этом видео и попытаемся разобраться, чем же эта порода завоевала такую популярность и внимание к своей персоне. Достоверных сведений, когда именно началась история чау-чау, на сегодняшний день нет, но то, что она насчитывает несколько тысяч лет, не вызывает сомнений. По некоторым данным, еще в третьем тысячелетии до нашей эры в дворцовой библиотеке китайских императоров имелись записи об этой удивительной породе. Некоторые историки утверждают, что первое косвенное упоминание о породе датировано XI веком до нашей эры. Особи, похожие на современных чау-чау, были зафиксированы в Древнем Китае и Монголии. Одна из версий происхождения породы гласит, что первые собаки такого типа появились в Китае в качестве даров мира, которые монгольские завоеватели преподнесли императору. К монголам же собака-медведь попала в качестве военного трофея со времен стычек с коренными народами Сибири. Археологические находки тоже подтверждают, что предки чау-чау жили на этой территории. Вопрос о генетических корнях представителей породы остается открытым и по сей день. Многие специалисты склонны принять версию о происхождении чау-чау от полярных волков. Но есть и еще одна интересная легенда, что первые собаки этой породы появились в результате межвидового скрещивания лайки и полярного медведя. Но эта версия, как утверждают специалисты, не выдерживает никакой критики. Собаки носили густой белый или черный мех и использовались для охоты, охраны жилища и перевозки грузов. При этом чау-чау темной масти считались более агрессивными. Особенно пока разведение вида было бесконтрольным, и чистокровная линия чау-чау никем не поддерживалась. Древние племенные книги, аналог современных родословных, появились благодаря тибетским монахам. Прилив новой крови осуществлялся благодаря обмену производителей из соседних монастырей, что гарантировало более крепкое здоровье потомства. Из-за закрытости китайского общества первые особи чау-чау попали на территорию Старого Света лишь в конце XVIII века. Однако серьезный прорыв в развитии вида осуществился еще позднее, почти столетия спустя, когда породой заинтересовалась королева Виктория, и разведением чау-чау занялись опытные британские собаководы. Так, в 1895 году возник первый клуб любителей породы, а в 1899 первый породный стандарт. Популяризация чау-чау на территории современной России началась в довоенное время с территории Дальнего Востока. После окончания войны несколько представителей вида были завезены из Восточной Германии. Однако прийти к эталонным чертам удалось только в конце 1970-х годов, после прилива крови представителей титулованных особей, завезенных в Ленинградский собаководческий клуб из Западной Европы. Несмотря на это, чау-чау считается аборигенной породой, то есть древней породой, сформировавшейся в дикой природе и которая претерпела минимальные изменения с давних времен. Собаки породы чау-чау территориальные, задиристые, с непростым характером. При этом, как и большинство представителей аборигенных пород, всегда экономят силы и отказываются делать то, что, по их мнению, бесполезно. Отчасти поэтому порода находится в конце рейтинга по способностям пород к обучению. Многие считают ее представителей глупыми или необучаемыми. Но если относиться к чау-чау с уважением и учитывать его настрой, дрессировка станет результативной, и питомец сможет работать наравне с другими более исполнительными породами. Чау-чау – собака одного хозяина. Однако расположение и преданность придется заслужить. Животное готово подчиняться безусловному лидеру со спокойным, уравновешенным характером. При этом уровень послушания и скорость реакции никогда не приблизятся к овчарке. Чау-чау задумчивы и нередко пытаются хитрить, делая вид, что не слышат, что от них требуют. Подобную линию поведения придется принять как данность или не рассматривать породу вовсе. Доминантный от природы чау-чау будет стремиться занять позицию вожака стаи. Поэтому разграничить территорию и выстроить семейную иерархию нужно еще в раннем детстве.
Иначе животное станет плохо управляемым и принесет много неудобств в будущем. Основными чертами характера являются независимость, уравновешенность и достоинство. Даже любовь к хозяину эта собака будет проявлять с особой сдержанностью, скрывая внутри бесконечную преданность. Все владельцы чау-чау отмечают удивительную, почти телепатическую способность чувствовать настроение хозяина, если тот чем-то расстроен или нездоров. А вот чрезмерную эмоциональность и вспыльчивость эта собака не поймет и не одобрит. Если у вас в доме ребенок, объясните ему, что этот плюшевый зверь совсем не игрушка, и терпеть боль и чрезмерные шалости даже от членов своей стаи не будет. Если малыш обидит животное, то уже никогда не сможет найти с ним общий язык. Отношение к посторонним людям у чау-чау всегда настороженное и недоверчивое. Собака обычно не проявляет агрессии, но и непрошенных ласк от чужака не примет. Социализированные чау-чау относятся к посторонним людям нейтрально. Однако новый человек рядом с хозяином будет встречен с настороженностью. Дружить с незнакомцами и приветливо вилять хвостом животное не станет. Чау-чау не рекомендованы в качестве семейных питомцев. Они не любят шум и резкие движения, а активным играм предпочитают спокойный отдых в ногах у хозяина. Чау-чау – собака с особенными потребностями. Порода не подходит людям, ведущим активный образ жизни, большим семьям с маленькими детьми и подолгу отсутствующим дома карьеристам. Зато станет лучшим другом одинокому человеку или паре со спокойным, размеренным характером. Пожалуй, самой главной особенностью породы, по поводу которой по сей день ведутся споры, является темно-фиолетовый язык у этих собак. Невзирая на многообразие гипотез, пытающихся дать ответ на загадку, почему у чау-чау фиолетовый язык, единого ответа так и не найдено. Но есть одна китайская сказка на эту тему. В ней говорится о том, что Всевышний создал многообразие зверей, заселив ими планету, после чего принялся за сотворение небес. Когда он распределял звезды по небесам, какой-то из кусочков отделился, упав на землю. Все звери испугались и спрятались. И только один бесстрашный пес подошел к нему и облизал. После чего язык у собаки чау-чау и приобрел синий цвет. Пес в этой сказке, само собой, предок современного чау-чау. Эти собаки очень любопытные, настойчивые и уверенные в себе. Можно точно сказать, что они не будут бояться того, что может испугать и заставить спрятаться остальных животных. Поэтому эта притча как нельзя лучше подходит к этой породе. Если вы задумались приобрести щенка чау-чау, то стоит обратить внимание на цвет языка его родителей. С рождения щенки имеют розовый язык. Затем, примерно через месяц, язык собаки чау-чау становится синего цвета, который по мере взросления становится еще ярче. Такая индивидуальность в виде цвета языка у породы чау-чау свидетельствует о ее чистопородности. Для собак, принимающих участие в выставках, цвет языка у чау-чау имеет особую важность во время судейского оценивания. Друзья, спасибо, что досмотрели до конца. Ваша поддержка в виде лайков очень важна для нас, так что самое время нажать эту кнопку. Также пишите в комментариях, какая порода у вас, какие породы нравятся больше всего и о каких породах вы хотите увидеть новые выпуски. Ну а на этом на сегодня все. Всем спасибо за просмотр. Если было интересно, поддержите видео лайками. Спасибо, что подписались. И взгляните, что мы еще подготовили для вас.